Как часто обычную вещь хочется сделать винтажной, эксклюзивной и стильной. Находкой не только для рукодельниц, но и для всех людей, увлеченных процессом преображения, является декупаж. В таком ремесле легко может реализовать себя каждый. Необходимые материалы доступны, техника позволяет работать с заготовками из различных материалов. О тонкостях декупажа на керамике узнаем на мастер-классе Лианы Цивиной. Или выбираете какой-нибудь колокольчик, потом получится в подарок. Так что, но это же ваш первый будет. Давайте вот это. Хорошо. Смотрите, я вместе с вами буду другое делать, примерно аналогично. Я буду повторять за вами. Да. Давайте. Ну, надо же знать. Во-первых, это может быть на колокольчик, это может быть на любых. То есть, если вы сейчас поймете, как это делается, вы можете делать дома этой техникой все, что угодно. Вот что вам попадется под руку, и из этого сделать красоту. Так. Ну, я как бы не будем сейчас очень сильно задаваться такими сверхзадачами. Берите ножнички. Вот когда-то мы с детками делали такие подарочные конвертики. Вот, смотрите, в чем здесь мы покупаем разные. Есть салфеточная техника, но так как у нас сегодня салфеток нету, и это все-таки это нарядный колокольчик, возможно, и пасхальный. Вот. Ну, ничего, цветы и Пасха, я думаю, это правильный подбор материала. Ну, то есть вот сначала берете грубо, вырезаете какую-то часть. Ну, это лучше, чем по цвету, чем-то. Нет, я думаю, это лучше в данном случае. Вы вырезаете сначала грубо. Грубо вырезаете. Если рассматривать эту вот штучку, то мы видим эту бумажку. Это такая оберточная бумажка, но она тоненькая, такая подарочная. Здесь очень много всяких элементов есть, да? Вот, видите, как кружева, вот если ее рассматривать, вот розочка, отдельно букетик. Значит, каждой листочке. Значит, смотрите, здесь очень важно, что масштаб. То есть, чтобы она не была очень крупная на изделие, значит, мы можем фрагментарно его взять, например. Ну, вот я сейчас попробую что-нибудь изобразить. Вот я беру этот букетик, грубо говоря, на две части, так? Значит, я из него сейчас возьму ножничками, возьму, большими ножничками, да, вот, возьму и вырежу вот такую вот часть. Возьму вот так вот его вырежу. И что, сразу мы его наклеивать не будем. Вот. Мы посмотрим. Если нам покажется, что более-менее хорошо, более-менее вот хорошо, да, то мы можем оставить. И с той стороны, с противоположной, мы сделаем то же самое. Но здесь я вот использовала еще ленточки. Ну, вот они тоже есть, ленточки. Вот. Покажите, Юля, может, к вам будет оно лучше. Почему? Ну, вот смотрите, тоже имеет место быть. Ну, тоже неплохо, по-моему. Так что можете взять вторую часть. Мне показалось, что для моего немножко крупновато. Значит, можете вот вторую половинку вот этого, с чего я резала, мы располовинивали букетик, на противоположную сторону сделать. А я заберу ваш. Так, я, может, использую какие-то другие моменты. Так. Здесь же нам не надо симметрия как таковая, вот прям симметрия, чтобы никто нас по линеечку там смотреть не будет. В этом даже и своя прелесть есть. Техника называется, вот в данном случае, вот если не брать декупаж. Декупаж, если, наверное, вы слышали, что это такое, это вырезать. Декупаж, французское слово. Вообще техника стартовала еще в Средневековье, когда приоткрылся Восток, были лаковая миниатюра восточная. Вот, уже в Средневековье задумывались, чтобы их как-то приобрести, ну, люди богатые. Но это было достаточно дорого. И вот уже в 17 веке, по-моему, это было в Венеции, начали имитировать вот эти восточные, применяли, по-моему, эту технику в мебели, венецианские мебельщики. Вот. И они достигли в этом больших продвижений, то есть мебель, которая была сделана вот техникой похожей, что мы с вами делаем.
Вот, ими украшались там дворы, дворцы. Вот. И после этого она пошла уже гулять по Европе. Она перекочевала в Англию, из Англии она перекочевала во Францию. И вот сейчас у нас такой новый виток вот этой технологии. Вот. Что она позволяет? Она позволяет людям, у которых есть желание, у которых есть время, у которых есть желание сделать свой быт красивее, причем очень такими простыми способами, недорогими, что очень важно в наше время. Вот. Сделать красивые как бы вещи. Значит, здесь надо просто чуть-чуть понимать технологию, а все остальное это ваша фантазия, ваше желание сделать это, ваш вкус. Не обязательно при этом очень хорошо уметь рисовать. То есть в данном случае я могу нарисовать эту розочку, да, но не все они, допустим, не все люди это могут сделать. Поэтому используются вот такие уже готовые какие-то наработки. Они могут быть в салфеточной технике. То есть вы потом элементы вот этой вот того, что вы можете применить, вы будете видеть везде. О, какая красивая бумажка там. Идете к кому-то. А зачем заворачивать? Нет, дай мне ее. И вы просто знаете, что из нее можно сделать что-то красивое. Вот у меня, например, там какие-то баночки стоят, какие-то ненужные эти самые. Раз из него сделали что-то красивое. Там. У вас не пропадает ни одна вещь. Не пропадает, да, и у вас не будет пропадать, поверьте, это очень заразная такая штука. Какие-то старую мебель, действительно, вот у меня стоит кровать, все ждет своего часа, когда я ее начну там. Может, я замного отрезала? Может, эти края обрезать? Да, мне кажется, вот эту розочку можно обрезать и даже ее может сюда пустить. Да, желательно, чтобы она вписалась. Ну, вот. Значит, вот это мы обрезаем. Так, вот эту розочку мы обрезаем. Так, это что мы делаем? Простым клеем? Это клей ПВА. Клей ПВА. Вот такой у нас клей. Значит, если вот такая у нас бумага, то есть достаточно плотненькая, да, то мы его не разбавляем. Если вы берете салфетку, обязательно 1 к 1 разведите вот такой консистенции клей. Да, чтобы, да, потому что для салфетки это густовато. Ну, салфетка это там отдельная история. Там несколько слоев она имеет. Это не сложно, но там чуть-чуть по-другому. Не можно, у нас есть какие-то салфеточки. Ну вот мы приклеили какой-то элементик. Ну смотрите, уже как-то ожило, да? Уже как-то ожило. Сейчас я сделаю то же самое с другой стороны. Вот, а потом мы пойдем работать еще одним материалом, чтобы не было видно все-таки, что это аппликация. Ну вот это принцип как бы аппликации. У нас есть такой материал, называется контур. Это из тюбика выжимается такая красочка, здесь уже мы можем немножко им порисовать. Можно, конечно, использовать и акриловые краски, там, и все такое, какие-то лепесточки здесь сделать. То есть вариантов и возможностей привести это в хороший художественный вид очень-очень много. Потом все это мы покрываем бесцветным, прозрачным акриловым водорастворимым лаком. И тогда ваша бумажка, во-первых, не потеряет никогда цвет. Она будет защищена, то есть под лаком, вот, и будет очень достаточно презентабельно смотреться. Вот, еще очень хорошо потом проверить. Юлик, покажите, что у вас. Так, давайте мы приклеим. Давайте мы приклеим. Ну, очень хорошо. Мы приклеим. Вот это вот на другую сторону. Ага, хорошо. Отлично. Значит, смотрите, когда вы будете приклеивать, будете сами. Так, вы смотрите, вот есть такая вот линия здесь, вот, да, ну вот как юбочка, да, немножко проходит. Значит, вы что сделаете? Вот примерно и с той стороны, чтобы это было примерно так вот. Да, все. Так, берите кисточку. Так, знаете, вот вам, может быть, это будет удобнее. Тащичка. Так, я вырежу черную штучку. Занимайтесь все дома. Вот это хорошо сделать. Я очень люблю музыку включить. У нас, правда, разночтение с мужем по тому, что слушать. Поэтому мы включаем хороший фильм усредненный. Ну, если он в доме. Если нет, у меня больше возможностей. Вот, очень хорошо. Вот есть, что бывает во время работы вас отвлекает? Очень не люблю, когда вмешиваются какие-то. Я даже иногда
Ну, я не отключаю телефон, я просто перезваниваю. Просто вот когда идут, когда ты что-то делаешь, и чтобы мешали разговорами, или, допустим, иди там, надо куда-то понестись. Вот пока не закончишь вот какую-то, ну, хотя бы какую-то операцию, вот как-то не хотелось бы, чтобы тебя отвлекали. Так, все. От серединки лучше, значит так, надо здесь шпокнуть. Так, смотрите, с той стороны, и с той стороны нормально. Ну, вроде бы. Так, ну, давайте так приложим, уже не окончательно. Нет, сместили. В мою сторону немножко. Да. Ну вот так. Мгм. Просто еще, по-моему, чуть-чуть. С той стороны не вижу. Это называется уже композиционно. Компонуем. Ну вот смотрите. Если что, мы какую-то еще детальку, если Можем покажется, добавить. Да, это же не говорит о том, что мы вот прямо вот сделали. И вот только так. Все хорошенько. Можно тряпочкой, можно. Да, главное здесь вот полное приклеивание к поверхности. Потому что здесь же еще, видите, она не плоскость, а такая сферическая. Что полное. Иначе оно под лаком потом у вас подымется. Если... И вы этими руками всегда почувствуете, приклеено или нет. Ой, Юля, ну красота. Поставите год, автограф. Да. Теперь вторую сторону. Представляете, вот своими руками можно сделать всегда подарок кому-то, не бежать в магазин. Бежать и думать, что это подарить. О, это уже, да. Когда это еще уже сроки поджимают. да. А так сели вечерку. И вот, и сделали быстренько. А как людям нравится, боже мой. Но всегда приятнее получать подарки собственными, сделанными своими руками. Подарок ручной работы. Полностью, да, вот согласна. Потому что, конечно, во-первых, что бы ни говорили, когда люди делают не на продажу, ну не в том смысле, мы все как бы зависим, а ты делаешь с посылом кому-то подарить, да, кому-то что, как бы вещь совершенно по-другому. Ты даже ее будешь чувствовать. Вот понимаете, вот почему вот раньше передавались по наследству, например, какие-то вещи, потому что они кому-то принадлежали, эти вещи, да, кто-то испытывал к этому, что-то испытывал. Как правило, если это твои близкие, это какие-то хорошие мысли. Поэтому вещи все, я глубоко уверена, что они все живые. Приклеиваем. Другое. Так, покажите, Юлик. Теперь смотрите, очень хорошо, да, отлично. Наверное, сквашу к вам в сторону ближе. Я там не вижу. Нет, тут очень Да. мы очень. Вот его хорошо вот так держать в руке. Ага. И главное здесь еще вот эту высоту, про что мы говорили, чуть-чуть, наверное. Чтобы со всех сторон было Ну, Юля, видно. смотрите, вы как автор. Если так хорошо, то прижимаете. И со всех сторон хорошо его посмотреть. Так, мне кажется, может даже... А его можно сейчас отклеить? Можно, да. Так, немножечко вверх. Чуть-чуть. Ну вот. Угу. Ну вот верхняя часть там хорошенечко прижим. Ага. Вот. Так, ну что? Продолжаем. Давайте не будем разводиться с акриловыми красками, возьмем сегодня только контур. Это немножко ускорит наш процесс, потому что акриловая краска, это нам сейчас палитру надо искать. То есть, смотрите, есть акриловые краски, которые в данном случае хорошо ложатся на эту поверхность. Да, ими можно порисовать, например, листочки. Но то же самое мы можем сделать и без акриловых красок. Немножко у нас будет другой подход. У нас есть вот такие контуры. То, о чем я уже говорила, что дает контур. Контур скрывает... Изъяны. Нет, немножко, я бы не так называла. У нас есть... Вот видно, что немножко аппликация, особенно кто разбирается. А мы контуром вот этот вот, как бы границы эти уберем. Что мы для этого сделаем? То есть мы всем дадим понять, что мы нарисовали вот эту вот розочку, а ни в коем разе не ее приклеили. Да. Это такое, это не обман, это техника декупаж.
Вот. Значит, смотрите, вот здесь есть какая-то розочка, да? Мгм. Что я возьму? Я немножечко вот так вот возьму, я вот так вот сделаю, да? Ну, может, я немножко тут. Потом, что я еще сделала? Здесь тоже какая-то была розочка. Так, потом, что я еще сделаю? Я здесь немножко проведу каких-то листочков. Может, я возьму сейчас не золото, вообще оно высохнет и будет такой достаточно, ну, золотой такой чуть-чуть. Смотрите, у нас есть такие контуры. У нас есть бронза, ну, в данный момент, да, есть золото с блестками. То есть это для эффекта такого. Вот я прорисую. Я могла, конечно, какой-то кисточкой интересно сделать там немножечко по-другому. Вот. А это, почему красное, я знаю, почему не та крышечка. А это будет такое потом, когда оно высохнет, пока видно не будет. Ну, вот здесь вот я хочу, чтобы у меня поэффектнее было. Мгм. Так, что-то. То есть, смотрите, мы можем еще вот здесь, вот, то есть мы сейчас начнем делать, да, какие-то вносить уже, чтобы не было очень простенько, да. То есть придавать ему более художественный какой-то там. Кажется, простая вещь, а получается весьма изумительно. Ну да. Здесь еще есть такой один момент, я говорю, как не пересолить суп, когда очень стараешься сделать вкусным, да, начинаешь там много-много чего, а потом что-то перебор, да. Вот. Здесь еще иногда важно остановиться, да, вот делаешь, вроде бы все ничего, потом что-то такое, думаешь, вот еще сделаю что-нибудь, потом раз уже что-то уже и многовато. Перебор. Да, перебор. Контур тоже сохнет какое-то время. У нас еще, вот, допустим, красный. О, как хорошо давится. Ну ладно, у нас гребешок красненький, может и... Ну, и главное, периодически, вот когда уже этим занимаешься, здесь уже, я считаю, если там такая немножко... Что-то не сделал и ремесленная, подождал. ну, не в хорошем смысле такая, то здесь уже мы так больше работаем как художники. Вот здесь очень важно так периодически посмотреть, покрутить, посмотреть, что, чего добавить, чего может лишнее. Так, значит, что? Ну, Юля. Будем пробовать? Да, будем пробовать. Значит, контуры, еще раз говорю, какие у нас есть, которые, в принципе, здесь хорошо сядут. Это золото с блестками, но это в самом конце, такой как бы финальный такой вот контур. Ими хорошо чуть-чуть где-то там серединочку, розочки там сделать, какие-то там элементик. Ну, такой для эффекта, скажем. А вот для рисунка, для графики, вот лучше это. Вот есть бронза, есть красный. Вот это вот бежевый. Это золото. Оно высохнет и будет такое, видите, на нем написано золото. Вот есть немножко желтый. Ну, зеленый, не знаю, я бы не вводила. Есть черный, у нас петухи есть. Ну, наверное, черный тоже нам тут. Да, не надо. Вот, зеленый я бы тоже не вводила. Вот есть какой-то контур с разноцветными блестками, если он живой. Еще есть медь. Медь, она такая... Вот если бронза такая вот, ну, видите, а медь она будет еще более красная, такая темная. Ну, в принципе, нормально. Ну, для начала вот художник принимает решение. Так, очень долго открыто, без колпачка держать нежелательно. Лучше их прикрывать. Почему? Вот это, они имеют свойство, да, здесь очень маленькое отверстие. Вот, и если оно пересохнет, в принципе, его можно, есть такая проволочка тоненькая, пробить. Ну, если быстро что-то делаешь, ну, чтобы каждый раз не открывать, не закрывать, то можно не закрывать каждый раз. Если чувствуешь, что хочешь подумать там немножко, вот, то лучше их... Чего-нибудь светлого. Светло. Ну, тогда золото, наверное. И, Юля, главное, никого не бойтесь. Вы художник. Знаете, как художник говорит? А я так вижу. А я так вижу. Вот я так вижу, и все. И никто его переубедить не может. Главное здесь, чтобы заходило воображение, заработало, и заходила рука. Вот и все. Больше ничего и не надо. Деликатная работа. Да.
И на контур его надо чуть-чуть как бы придавливать. То есть чем больше на него давишь. У меня эти детки, которые в школе, да, с особенностями, они как пасту зубную. Этот, на секундочку, стоит там около 40 тысяч этот контур, да. Они так любят контурами работать. Но я им уже перестала приносить, потому что думаю, ну, может, это еще особенности зрения, но они просто, я говорю, тихонечко, нежненько. Так, смотрите, что... Берете все-таки, наверное, медь, бронзу. Потому что так как фон у нас желтый, да, золото, да. Темнее. Да, Листики еще добавляем, да? листики. Можно всякие такие, знаете, вот можно даже подсматривать какие-то листики маленькие, меленькие. У всех есть задатки, все могут рисовать. Просто иногда ребенок задавлен комплексом, а потом у них еще появляется страх, я не умею. Те уже умеют, а я не могу так, как они. Потому что ты не рисовал. Ты не рисовал, ты не развивался. Вот, поэтому у всех есть, у всех заложено. Только кто-то развивает, но говорят, что есть талант. Но я считаю, талант – это такое понятие очень интересно. Есть талант, а нету, ты его не раскрываешь, то и так он у тебя и в зародышевом состоянии останется. Вот, даже не поймешь, что в тебе был талант. Как давно вы с детьми работаете? Нет, я с детьми всю жизнь работаю с разными, но вот что имеется в виду вот эта школа, которая молодечная, а это интересный момент такой. Юля, покажите. Ну вот, давай, хорошо. У нас был проект такой, вот, создание оригинального сувенира, и там был у нас один из задач в этом проекте включение в создание оригинального сувенира людей с ограниченными возможностями. И в молодечном вот мы вышли на вот эту школу-интернат. И мне очень понравилось эти детки, мне очень понравилось вообще все. И даже вот сейчас проект закончен, я с ними как бы продолжаю работать. Вот, мало того, я обещала, там же есть детки-сироты, вот их взять на лето сюда. Погостевать у вас? Да, так я думала на неделю, и сколько я выдержу. А они уже начали плакаться. Мы не хотим в эти лагеря, нам там неинтересно. Я говорю, так, испытательный срок 3 дня, если хутор не разнесете, мальчишки отчаянные там. Ну и все. Я обещала девчонок 2 взять. Может, не знаю, как на лето, но на месяц точно. Там хорошие 2 девочки есть. Это Алина такая, и Лена. Вот. Ну, мальчишки тоже рвутся в бой. С мальчишками сложнее. Так что дети хорошие. Так вот, насчет того, что талант нету. У них там работала педагог и занималась керамикой с ними. И вот когда мы на эту школу вышли, как-то, знаете, традиционно немножко. И мне казалось, что надо немножко воображение детей развивать. Не начинать с керамических технологий, а немножко их творческий потенциал как бы поднять, чтобы, во-первых, они никого не боялись, ничего не боялись. И основа композиции. Есть такая техника, которая помогает, это уже из опыта. Называется формальная композиция. Что ты делаешь? Ты просто за счет очень таких простых приемов, то есть я им нарезала бумажки цветные с той же самоклеющейся пленкой, и мы компоновали. Но мы не просто компоновали, а задавали тему «Плохая погода». Вот они просто формами должны были выразить, и цветосочетанием должны были выразить вот эту вот историю. Плохая погода, дождь, Рождество, то же самое, Новый год. Они подбирали определенного цвета вот эти вот бумажки каких-то форм, вот, и они компоновали, и все. И так мы продвинулись до каких-то моментов, когда они уже начинали делать такие серьезные вещи. Но что? Они научились, во-первых, компоновать. Они поняли, что вот эту бумажку можно приклеить так,
А можно приклеить так, а можно приклеить вообще как-то, а можно следующую бумажку тоже с ней что-то сделать. И не первая попавшаяся, как знаете, вот. И вот у них началось там в голове уже какие-то процессы проходить. И сейчас я очень ими довольна. Ну, просто мы закладки делали, мы в этой выставке поучаствовали регионального сувенира. Это их первая выставка была, они такие, как полноценные там сидели. Вот. Давайте что-нибудь добавим. Давайте что-нибудь добавим. Юля, покажите. Ну так, Юля, а вы говорите, не способна. Значит так, я бы еще скрыла вот эту нижнюю линию, потому что она уже очень видна. Ну и все. И может быть еще бы что-нибудь с этой, вот надо подумать, что-нибудь с этой лампасом этим. Так, снизу. Снизу так вот все контуры, которые... Смотрите, у вас есть уже красные пятна, да? Вот они у вас уже есть. Значит, если вы хотите, я бы уже, знаете, некий треугольничек, я бы вот в это место ввела красный цвет. Если вы хотите еще как элементик какой-то, вот оно тогда композиционно будет хорошо. Рисунок, либо точечно? Можно точечно, но я бы что-то даже покрутила, что-то бы еще, покажи. Я бы покрутила, но не очень большое что-нибудь, ну так, чтобы не точечкой просто было, чем тем более. Никого не бойтесь, абсолютно. Мало того, никогда работу сразу не видно. Вот пройдет какой... О, вот и я что-то плюхнула. Ну ладно. Кажется, что не очень, потом через какое-то время посмотришь, а такого, в общем-то, и ничего. То есть иногда сразу работа и не видна. Покажите. Ну. Надо что-то сюда добавить. Да, вот. Видите, уже пошли творческие процессы. Уже добавить хочется. Я вот теперь начинаю, особенно когда за городом живу, все больше понимать склад жизни вот людей, которые жили всегда в сельской местности. Вот смотрите, вот взять наших там предков, да, вот зима, вот у них все время было рукоделие какое-то, да, вот они этим хендмейдом и занимались, занимались зимой, вот, когда не было таких работ там всяких полевых, еще какой. Смотрите, сколько они наделали всего интересного. Какие-то постелки они ткали. Вот у меня муж в Гродненской области, у него мама вот лежит вон та постелка-то нам в наследство, еще такая же есть зеленая и синяя. Вот эта мама когда-то делала его. Хотя она тоже не была такой рукодельницей, наверное, были более такие. Вот, она себя не считала, знаете, вот прямо, что она какое-то произведение там сделала, искусство. Делала и делала. Складывали у куфоры эти, потом в приданое получали. Вот сиди и сам твори свой мир. Ведь через это же человек свой внутренний мир раскрывает. Да, совершенно верно. Внутренний мир. Потом, знаете, вот расскажу еще про керамику. Вот нам и Левицкий Иван Адамович когда-то рассказывал. Очень много людей когда-то в мастерской были. Мы же около 15 лет в НПО были, мастерской там. Находились. Разные люди приходили в мастерскую. Вот тоже говорилось, например, есть правая рука, есть левая рука. Да? На левой руке это то, с чем вы приходите на землю. Вот эти все хироманты, да, они могут сказать, там у тебя то-то, то-то. А правая рука это твои наработки. Они очень всегда отличаются друг от друга. Так вот, когда человек начинает заниматься керамикой, ты даже можешь улучшить свое у тебя, допустим, предсказания такие какие-то не очень, но что глина? Ты все время делаешь что-то руками. И вот эти линии приходят уже в некое совсем другое состояние. И вот нам даже рассказывали, что свою карму можешь, карму, ты свою судьбу изменить, да, люди, которые долго занимаются, и, конечно, там, вот. У меня явно переборчик уже лампаса, да, я сейчас должна усилить вот эту потому что все-таки вот это был акцент. Юля. Так вы прирожденный художник. Вот добавить, смотрите, у вас переложился этот букет, уже даже не видно, что вы там, смотрите, как у вас пошла фантазия, да? Даже не видно первоначально. Если я пошла от букетика, да, а вы пошли просто красиво пошли.
Я бы сказала. А вот вы еще представляете, что здесь петух, и он будет очень довольный вообще тем, что вы там для него сделали. Что украсим немножечко лампасик. Да, лампасик, да, украсим лампасик. А вы знаете, золотом хорошо будет. Вот если вы пойдете по самой ленточке работать, то лучше золото. Но если вы в нее. А если вовне, можно точечно, можно полосочки, можно какие-то там, ну не знаю, хоть Христос воскрес, вот ХВ можете. Тогда у вас точно будет пасхальный колокольчик. Я сейчас попробую на своем, вот у вас еще испорчу. Так, дайте-ка мне ХВ. Так, Х. Вот ХВ. И тогда мы уже точно ему такую прописку дадим к этому празднику, то есть к Пасхе. Вот ХВ, ХВ. Покажите. Ну и отлично. Смотрите, может не обязательно, можно еще здесь ХВ, а здесь уже что-то другое. То есть варианты, возможно, всякие. Главное, ничего такого сверхъестественного. Ну вот и ХВ. Так. Я вам еще дам домашнее задание, Юлия. Я сейчас вам дам яйцо. Дам эту бумажку. Вот, и вы сделаете дома самостоятельно. Дам клей ПВА. Даже дам какой-нибудь из контуров. Вы попробуйте дома. Во-первых, это у вас арт-объект на столе. Вот, допустим, если Пасха и праздники, какие-то традиции есть празднования. То есть вы купите, допустим, в церкви свечечку, зажгете. И все будут так, а вы будете сидеть и говорить, это я сделала сама. Итак, Лина, значит, с любого предмета с помощью простых вещей можно сделать интересные, эксклюзивные, индивидуальные вещи, своими руками подарить, оставить себе на память. Вот я вам подарю, но мы размазали. Вот, например, такой конвертик. Вот вы просто берете, вот вы же видите, знакомый рисуночек, делаете, ну это дети вот делали, чуть-чуть размазали. Но я просто говорю, обыкновенный кусочек, вот берете в магазине, покупаете бумажку, вот вы его складываете, смотрите. Здесь вы можете, да, внутри тоже, мы не закончили. Чем идти бежать, покупать эти конвертики, вот смотрите, ну вот я считаю, что достаточно хорошо. То есть можно делать все. Вот из такого белого колокольчика можно сделать вот такой колокольчик, украшенный аппликациями, вот такую красоту. Спасибо, Лина, за такой мастер-класс. Я думаю, что и наши телезрители начнут дарить подарки, сделанные своими руками. Конечный результат стоит того. С успехом можно декорировать простые вазы, статуэтки и посуду, превращая их в славный подарок, с легкостью воплотив в жизнь самое смелое начинание. С помощью декупажа создавайте красивые и модные изделия ручной работы. Возможностям удивительной техники сегодня нет границ, как и полету творческой фантазии.